Всем привет! В одном из своих прошлых видео я обещала рассказать про мой рост, поэтому в этом видео я расскажу несколько смешных и странных случаев, связанных с моими размерами. Скорее всего, невысокие люди часто сталкиваются с различными прозвищами в их адрес. Коротышка, метр с кепкой, малявка. Меня, например, часто называли хоббитом. Но, ребята, это неправильно так делать. Ближе к моему росту относятся гномы, а не хоббиты. На данный момент мой рост составляет ровно 150 сантиметров, так что дети из средней школы зачастую бывают выше меня, не говоря уже о старшеклассниках. Кстати, о школе. В ней чаще всего чувствуешь разницу в росте. Все эти первосентябрьские линейки, занятия по физкультуре, где ставят лесенкой и, конечно же, общий фотокласса. Все началось еще в 1 классе. Сразу же после поступления меня взяли на главную роль колокольчика. Это ребенок, который звонит в колокол, сидя на плече у старшеклассника, оповещая о начале учебного года. И на эту роль приглашались только компактные дети. Самое смешное, что во 2 классе я также звенела колокольчиком. Видимо, тогда я была даже меньше первоклассников. Определенно есть преимущество в маленьком росте. С начальной школы все девочки в классе всегда проявляли заботу по отношению ко мне. Да и не дразнили меня в школе из-за роста, только часто шутили про то, что я закупаюсь в детском мире. Хотя это была правда. С одеждой всегда были проблемы, особенно с обувью. Поэтому я и сейчас могу убываться в детском мире. Жалко, что дизайн обуви такой однообразный. И заходя в обычный магазин обуви, сразу спрашиваю, есть 35-е размеры? Но на самом деле 35-й размер для меня часто оказывается большим. А надевать 3 пары носков, чтобы обуться, считается нормой. Да и вообще с таким ростом сложно ходить по магазинам, тяжело разговаривать с высокими людьми и просто заниматься бытовыми делами. Но на самом деле это мелочи, по сравнению с тем, в какие странные ситуации я попадаю, когда люди не могут определить мой возраст. Мне тогда было 8 лет, я ехала на автобусе, и ко мне начал приставать кондуктор с вопросами. Девочка, ты потерялась? Меня мама учила не разговаривать с незнакомцами, и я промолчала. Алло, ты потерялась, нет? Ты где живешь? Я молчала дальше. Так, девочка, может ты помнишь, в какой садик там ходишь, Может быть, она решила, что я сбежала из детсада? На следующей остановке я быстро вышла, сказав кондуктору, что я уже хожу в школу. И если бы она была настойчивее, может, утащила бы меня в полицию. Следующий случай тоже произошел в автобусе. Я тогда училась в 7 классе и уже считала себя взрослой и самостоятельной. Я подошла к кондуктору, чтобы заплатить за проезд, как она мне сказала. Ой, девочка, учащиеся начальных классов могут ездить бесплатно, конечно. Я ответила, что уже в 7 классе и в доказательство могу показать свои учебники. Но что-то отмахнулась. Да ну, чего ты, деточка, купи себе на эти деньги лучше вот булочку на обед, убери баблишко. Я расстроилась, конечно, но булочки купила. Конечно, с возрастом таких моментов становится все меньше. Хотя еще одна подобная история произошла со мной летом 2017 года. Я и моя кузина решили вместе сходить в дендрарий. Она моя ровесница и тоже очень молодо выглядит. Там была платная зона с японскими растениями, а билеты продавались по разной цене – школьникам, студентам и взрослым. Мы дали ровную сумму за 2 взрослых, на что кассир отреагировал вопросом. Школьники? Нет. Че, студенты? Нет. А кто тогда? Может, продавец билетов так хотел сделать нам комплимент? Или действительно спутал нас со школьниками? А вообще я всегда по жизни попадала в разные странные и смущающие ситуации из-за того, что выгляжу несколько моложе своих лет. Не пускали в кино, останавливали на улице в комендантский час, не пускали на концерты и мероприятия, да и прочие моменты. Но самый странный и пугающий случай произошел при встрече с педофилом. И об этой истории я расскажу в следующем видео. Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки и подписывайтесь, жмите на колокольчик, заглядывайте в мой паблик ВК, там можно проголосовать за тему следующего видео. Также хочу поблагодарить Марважа за прекрасную озвучку, все ссылки вы можете найти в описании. До встречи!